Дорогие одесситы, сегодня э, власть в Одессе перешла в ту черту, которая она переходить не должна. Сегодня были сбиты люди, сегодня были сбиты простые люди, наши с вами, многие из которых сейчас находятся здесь которые пришли в здание областной администрации протестовать против тем событиям, которые происходят в стране, по тем э, силовым, э, силовому решению сценария. Янукович со своей бандой не смог справиться с народом Украины и решил его, его избивать. Э, это просто для нашей истории, для нас с вами, для нашего с вами города, толерантного, который называет, это просто э, ну не знаю, как это назвать. Это... Думаю, что те люди, которые спровоцировали сегодня эту, э, эту бойню, это избиение людей, они понесут за это э, заслуженное наказание. Причем были избиты женщины, были избиты э, э, пожилые люди. Э, надо дать должное дочеренко, который вышел к людям, вышел из партии регионов и сложился в полномочий первого заместителя представителя Одесского областного совета. Мы в это время были на, на, на прямом эфире и видели, что происходило. Первое, что они сделали, они избили всех журналистов. Они поломали все камеры. Для того, чтобы вы не смогли увидеть, как это было. Для начала приехало несколько автобусов, Богданов с тетушками. Люди спортивной формы, были одеты, одеты как одинаково, спортивную форму, в шлемах, с битами в руках. Никто не мог предположить и подумать о том, что эти молодчики, эти тетушки будут бить обычных простых людей, такие как мы с вами. Поэтому мы очень опасаемся, что вот там собираются сейчас такие, такие же молодчики и бандиты, которые могут вот, обратить свои эти биты против нас с вами.